Всем доброе субботнее утро и большой привет из Ижевска. Мы сегодня поднялись с утра пораньше и спешим посетить зоопарк. В этом зоопарке очень много всего интересного, поэтому я думаю, что за час, за два нам все это не обойти. И сегодняшняя наша цель — это посмотреть всех животных в зоопарке, ну и побывать на празднике Масленицы, проводить зиму. Вот такой памятник стоит в центре возле кассы. Мы сейчас идем на кассу посмотреть, сколько там стоят эти билеты. Привет. Ой, привет! Здорово. Он что, свою лапку сосет? Да. Ой, да ты бородач! А тут круги нарезает второй. Смотрите, у него это утренняя разминка. Укусился? Может, у него лапка заболела? Он как поплавок, смотрите, он так легко плавает. Смотри, какая шерсть, да, такая? Ну, шерсть такая крутая. А вот смотри, второй плавает. Это, наверное, самец, он такой, видишь, такой гордый, такой грациозный. Плавает как красиво. А это, наверное, самка. О, папа, было тоже. Он смотри, какой Ты большой. красавчик. Так клево плавает. Так легко прям вообще. Как будто бы они не такие огромные, а такие легенькие, да? О, еще один, третий. Опять Где? Вот еще один.